Гипсокартоновые потолки на лоджии – это самое тупое решение в ремонте. Потому что, во-первых, лоджия – это отдельное государство, в нем невероятные перепады и влажности, и особенно температуры. Он всегда будет трескаться. Вот ему полгода, а он уже весь в трещинах. Во-вторых, на лоджии очень много света. Любая, даже самая качественная краска на таком количестве освещения от ультрафиолета будет тупо желтеть и выцветать. Ну и третье, самое главное. Если соседи сверху не остеклили лоджию или просто забыли закрыть окно, к вам все протечет, это все рыжее будет прямо на вашем потолке, его придется менять за свой счет. Именно поэтому я в своих проектах очень четко прописываю, какие именно потолки должны быть на лоджии, а также во всех помещениях данного класса. И поэтому любой ремонт нужно начинать с чего? С земспроекта, zems.pro. А вот тех, кто так делает, найдите и депортируйте. До свидания.